не верите. Я дорога со скоростью света. Бабах! И тут прямо девушки из сердца. Я аллергия. Серьезно? Ну как серьезно? Псих! Она чихнула, пожалуйста. А? Кто ты сказала? То я точно знаю. Я понимаю об этом. Ну я поняла. Ну, что? Вас кто-то больше назвал? Давай еще. Просто я, чихнула что-то. Будь здоров, братик Вовчику. Иди в баню.